привет! Я рада вас приветствовать на своем канале. Зовут меня Катя, и у нас начинается очередная рукодельная неделя. Эту рукодельную неделю я хотела бы начать вот с этой дамочки, с этой красоточки. Многие говорят, что такое чувство, что у нее здесь фингал под глазом. Из-за того, что была недошита прядка, но вроде бы уже как-то получше смотрится. Прядь волос. Сегодня я вышивала, кстати, сегодня вторник, потому что вчера я не вышивала. Вчера там нам позвонили строители, что-то там надо было купить. Короче, мы ездили, покупали, поэтому потом с Виталиком долго гуляли, наверное, километров 5 мы прошли. И даже я пришла, просто легла спать, меня сразу обрубило. Поэтому все началось со вторника у нас на этой рукодельной неделе. И я повышивала, получается, вот этот кусочек тоже что-то как-то сегодня пока закончила работать, потом сегодня ходили с мамой, гуляли тоже. У нас, короче, каждый день мы ходим хотя бы там, где нет людей, чтобы ни кукухой не поехать. Да и, в принципе, не потолстеть чересчур. Хотя я думаю, вроде бы я пока что держусь в том же весе. Поэтому сегодня я повышивала мало, буквально, наверное, 2 часа. Но если смотреть на схему, то есть я повышивала все, что зеленым. То есть у меня закончился этот маркер, который исчезает потом после этого горячего воздуха. И вот, в принципе, все, что я успела повышивать за 2 часа. Ни много ни мало, но, наверное, на этой неделе я бы хотела посвятить ей время, потому что что-то ребяток с нашего двора я, наверное, навышивалась на той неделе, и мне как-то не хочется. И, знаете, я все равно такая думала, что я хочу повышивать, и вот вообще не знала, что я хочу повышивать. И что-то я как-то вот, в принципе, это нормально, так сегодня легенько пошла. Если сейчас мы посмотрим здесь на эту работу, то сейчас хочу вам как-то поближе, наверное, показать. То есть, отшита только девушка. И это, конечно же, очень мало. Но я хочу вот это, наверное, то есть, видите, вот эта прядь, я, скорее всего, дойду, прикольно даже лицо определяется, вот до этого кусочка. То есть, вот я здесь где-то чуть-чуть коричневого, а я дойду, скорее всего, вот так вот. То есть, здесь небольшой кусок завтра вышью, вот здесь вот для поворота круга, и пойду уже наверх, потому что здесь такой миленький кораблик. Хочу, наверное, все-таки так идти, не пойду вниз. Это что касаемо этой морской нашей бабы. И буквально немножечко, я не знаю, минут эдак 15, вообще очень-очень мало. Получилось повышивать днем, не днем, в смысле, после работы, но пока был свет, пока там ужин ждала, буквально вот только вот чуть-чуть вот этого горшка. И я так хочу ее продвигать, если честно, но вечером я ни в коем случае не позволяю себе ее вышивать, это все-таки боль для моих глаз, поэтому буду вот так вот по крупиночке собирать. Говорю, вот буквально только вот эту штучку повышивала здесь вниз чуть-чуть, хоть что-то. Завтра, может, получится еще ее чуть-чуть продвинуть сюда наверх. И, кстати, да, у меня же выходные перенеслись по российскому календарю, поэтому мне останется отработать среда и четверг, и все, я просто уйду в вышивальный запой на 5 дней. Надеюсь, вам вообще просто конец недели и начало следующей будет очень нравиться, потому что там я буду вышивать целый день, и, надеюсь, будет очень продуктивно. А на этой прекрасной ноте я пока что хочу закончить свой вторник. Встретимся с вами, как обычно, через секунду. Всем привет! Сегодня хочу показать свой прогресс по девчушке, морской бабе или мечты о море, как она называется в оригинале. Сегодня вышло ни много ни мало, но прогресс есть. Вот вышел, получается, вот здесь вот у меня вот этим цветом. И вот здесь вот, собственно, кораблик я довышивала, и вот тут вот ее волосы, как бы прядь. И, если честно, мои такие впечатления об этом кусочке, это то, что бэк очень сложный, то есть его нужно я вышиваю его относительно сразу, но его нужно вышивать прям еще быстрее, то есть вот чтобы еще сразу, я даже не знаю, как это сказать, да, потому что он, очень сложный, и вот здесь вот в волосах он, просто я уже не понимаю, где значки, да, то есть если вы посмотрите на схему, где тут я зачеркиваю вот таким вот маркером. То есть у меня закончился вот этот вот зеленый исчезающий маркер, и, соответственно, вот, я зачеркнула бэк, то есть, понятно, вы тут на камере не видите, вот здесь вот он синий, видите, синий-красный, да, а здесь, когда я зачеркиваю, он, просто кажется таким же цветом, а здесь еще есть рядом зеленый, и он, реально начинаешь путаться. Поэтому я хочу его сделать еще максимально быстрее. Скорее всего, завтра я продолжу ее вышивать. И, в принципе, наверное, отбэкаю здесь волосы, потому что, это будет мрак. Это действительно мрак. Он, не то чтобы сложный, он не сложный, но его много. И плюс из-за того, что ты потом, забываешь, что вышивать, что ты вышивал, какие крестики на схеме черно-белой, это достаточно сложновато. Тем более, не знаю, как вам, но мне, честно, черно-белая схема сложновата. Я все-таки люблю белую. Поэтому завтра вот ее вот эти вот, белую,
белую, что я несу? Цветную в смысле. Завтра хочу вот вышить ее вот эти вот прядки. Но что мне вот конкретно здесь нравится, это то, какой эффект оказывает бэк именно в две нити. То есть, видите, вот здесь вот он в две нити, здесь в одну. И смотрится роскошно. Действительно, такие волосы, ну вот как бы классные становятся. Поэтому вот такие небольшие вот продвижения по этой работе, что тут вышито, я не знаю, мне, наверное, 15%, мне кажется, да, может больше даже, может даже и 20. У меня нету саги, я, скажем так, на взгляд, на глаз, на взгляд, поэтому если считать, что это типа по 50, тут 25, ну, может около 25% и выше-то, мне кажется. Потом вот видите, какие красивые волны. Если честно, очень хочется побыстрее ее вышить, но в то же время я сегодня столкнулась с такой проблемой, что у меня какой-то хочет на меня напасть на вышивун. Такая, что ты будешь вышивать, Катя? Не знаю. Может пойти девушку повышиваю? Не знаю. Может, ребят? Не хочу. Может, что-то новое начать? Не хочу. Я, короче, сегодня такая не хочу-ка. Надеюсь, меня отпустит, потому что кто будет вас мотивировать, если не я? Кто-то же должен вас радовать рукодельными неделями. Хотя что-то вы не активно смотрите. Но, надеюсь, все-таки те люди, которые смотрят, им нравится. Поэтому будем стараться ради этих там 500-400 человек, которые смотрят. Завтра четверг, завтра последний рабочий день, потому что все знают, что в пятницу 1 мая. И, как я говорила, мы работаем по российскому календарю, поэтому 5 дней отдыха. Поэтому я надеюсь, что, говорю, вас порадую. Все, пошла спать, потому что у нас же начало 1. Так что встретимся через секунду. Господа, всем пятницы. Вчера я очень поздно закончила вышивать и решила не снимать, но на самом деле сегодня это не особо раньше, но такая думаю, все, если я сегодня еще не сниму, то моя рукодельная неделя просто пойдет ко дну. Я просто вчера в 12 часов ночи начала смотреть, сериал «Убивая Еву». Если честно, вы знаете, что я вообще не люблю сериалы, но тут мне уже его так расписали, я думаю, ладно, посмотрю. Сегодня я продолжила, и, в принципе, был там последняя серия, уже сразу 2 сезона посмотрела, не знаю, может, кто-то смотрит, и решила уже повышивать. Сегодня я абсолютно не занималась бэком, но зато, как вы видите, такие хорошие продвижения по морской бабе. Единственный момент, вот сейчас поняла, возможно, что где-то здесь накосячила, но завтра пересчитаю, то есть, возможно, все окей, уже, знаете, 2 часа ночи у нас, поэтому не так получается сосредоточиться, ошибаюсь или нет. Так, а что если мы... Покажу вам. Если обратиться к схеме, то я думаю, все понимают, на каком я уже кусочке. Но завтра планирую ее, скорее всего, вот отбэкать эту часть и кораблик, потому что, ну, честно, бэкать потом это просто гиблое дело. Также планирую завтра лося, скорее всего, сделать. Жалко, что, знаете, фрузелки нельзя по ходу крутить, потому что если бы еще их можно было крутить, было бы... Ну, как можно, но мне не нравится. Я не хочу все-таки, чтобы они потом испортились. То есть вы видите, такой у меня прям прогресс. Я говорю, сейчас вот эти сейчас 5 выходных будут очень ударными, потому что этот прогресс это еще не все. Сейчас я немножко пошебуршу. Сегодня у меня еще получилось повышивать синьку, и, как вы видите, тоже так, ну, не то чтобы много, но прилично вышито. То есть я вышивала вот целый день, ну, не целый день, там сколько, ну, вот, наверное, на вот эту вот штуку, ручку ее ушло часов. Ну, чтобы вам не соврать, часов 6, да, хотя кажется, что здесь, ну, просто, может, то, что я медленно вышивала, не знаю, кажется, за часов 6 можно сделать намного быстрее, но что-то не знаю, как-то так у меня пошло. По поводу того, что буду завтра вышивать, еще не решила точно, ну, не точно, но, скорее всего, надо до лосика уже доделать. Думала еще дойти до этого цветочка, но не дошла, видите, то есть вот здесь вот синенькая, тут желтенькая, вот это синенькая. Возможно, завтра пойду с утра вот к этому букету. Не знаю, что хочу вышивать, потому что, в принципе, так продвинула, что этот хорошо, и я очень довольна результатами буквально за вот эти пару дней. Так, ну что, все, пятница закончилась, переходим в субботу. Всем субботы. Меня сегодня укусили сериалы, да я бы сказала еще вчера. Сегодня я закончила смотреть «Убивая Еву», и сегодня я уже начала, в принципе, и практически закончила, тоже повсюду тлеют пожары. Знаете, просто фильм искать достаточно долго, потому что я посмотрела огромное количество фильмов, я не знаю, чуть ли не 500, и все время это такое, типа, боже, что посмотреть, чтобы было круто. И что-то... Я думаю, все равно большие выходные можно посмотреть. Я люблю, знаете, когда сериал ты посмотрел, типа, от начала и до конца, да, за раз. То есть не растягивать вот это, не ждать серии, а просто сесть и посмотреть. По сути, это как одно долгое кино, поэтому, в принципе, меня устраивает. Ну, и как вы видите, сегодня так значительно продвинулась моя роскошная женщина. Прям так вообще. Но, если честно, она могла продвинуться намного больше, вот прям намного. У меня часов 5 ушло на вот этот вот бэк, на все вот эти вот прядки, вот это вот, видите. И чтобы вы понимали, это даже еще не все до бэка, ну, то есть
кораблик, я не знаю, сколько бэкала, кстати, тут вот уже маяк виден, и, в принципе, вот так вот тут уже будет закругление. Не знаю, буду ли завтра продолжать, еще не решила, не думала, но, возможно, пойду, хотелось бы вот этот вот какой-то кусок вышить, может, вообще круто было бы вот так вот сразу вышить, да, но понятно, что это нереально. Не знаю, может быть, добью, ну, не добью, точнее, продолжу с ней, но все-таки, как я говорила, пора лосика доставать уже это делать и, возможно, повышивать синьку. Не знаю, так, значит, начинаю вспоминать, а что там есть еще. Озеро у меня есть, сладости, ребятишки, изящный век, но его пока вообще не хочу вышивать. То есть, в принципе, у меня-то и немного наборов, как-то кажется, как будто бы, вроде бы так и много процессов. Ну, еще вот не деревеньку, а тут дверь нужно закончить. Но, не знаю, в принципе, мне очень нравятся эти цвета, они настолько роскошные, суперские. Посмотрите, какая здесь палитра, просто бомбическая, как бы, да, ну, вы видите эти крестики бомбезные, поэтому очень такое как раз весна, майское настроение. Посмотрите на них, какие они роскошные. Очень. Несмотря на то, что у нас достаточно прохладно на улице, все равно весна, все цветет, и вот оно такое все яркое, роскошное. Так что да, не знаю, что будет завтра, посмотрим, что принесет мне мое настроение. Вот такие вот небольшие, ну, как я бы сказала, нормальные продвижения субботы. Как вы видите, выходные проходят супер продуктивно, что, надеюсь, и у вас точнее, и чего вам желаю, в принципе. Поэтому встретимся через секунду в воскресенье. Ну что, всем привет, всем воскресенье. Сегодня один из любимых воскресений, потому что завтра выходной день, что не может не радовать. Сегодня повышивалось не так много, как вчера, но все равно прогресс хороший. Сегодня у нас была прекрасная погода, мы ходили с Виталиком гуляли. Сейчас, может быть, ставлю фоточки немножко нашей весны, уже покажу вам. Ну и повышивала немного подругу свою. Как вы видите, это будет маяк, это вообще смешно, да, ну то есть вот я обязательно сфотографирую, как было до и после, и насколько просто бэк все это преобразит. Ну, смотрится уже классно, мне кажется, что вышита половина. Если честно, у меня такая мысль, я думаю, отложить или добивать ее, или не добивать, или как бы чуть-чуть оставить, либо шить, чтобы был финиш. Пока еще не решила. Также сегодня я вышивала лося, и все, он уже закончен, но там останется еще бисер и дымок, что я, в принципе, планировала с вами сделать в видосике каком-нибудь итоговом, но покажу вам лося уже завтра, чтобы при дневном свете было красивенько. Пока что можете взглянуть на мою даму из Нотр-Дама. Ну, очень приятные цвета, честно. Вышивается, в принципе, здесь вообще легко. То есть нету никакой частой смены нити, да. То есть вы видите как бы большие достаточно куски одним цветом. Вот эти загогулинки. То есть, ну, как бы вообще вполне себе нормально. Я только сейчас, кстати, поняла, что это цвет от маяка. Как бы, когда смотришь на схему, в принципе, это вообще незаметно. А тут как бы очень классно. Вот мне нравится, как выражен цвет от маяка. Но, говорю, бэк будет просто адовый. Блин, я стараюсь его делать. Сейчас, наверное... Не знаю, буду ли завтра его вот делать вот здесь. Вот хочется как-то и крестики вышивать, потому что он такой сложный, на него даже лень настраиваться. Но нет, я хочу себе заставлять это делать, потому что иначе потом будет просто дичь. Ну, а так, в принципе, работу считаю достаточно легкой. Вот такая вот она красивая. Так что вот такие вот продвижения моего воскресенья. Ну, я вам сейчас покажу лося и уже тогда с вами попрощаюсь. Ну что, всем приветик, всем снова понедельником. И я решила продолжать эту рукодельную неделю, потому что на предыдущей как-то мало наговорила. Поняла, что нечего вам показывать. Еще поняла, что хочу уже, наверное, сменить процесс. Как-то я устала от этой бабы. Вроде бы она получается роскошная, я это понимаю. Я вижу огромные продвижения. Кстати, чтобы вы понимали, это продвижение со среды. Я вам обязательно в это видео вставлю вот фотку, в каком она была состоянии, в каком ты была состоянии до. И реально, ну, блин, просто... Я понимаю, что нам мешает работа вышивать. По выходные просто принесли колоссальные продвижения, и то, если бы я не делала бэк, мне кажется, я бы уже была бы где-нибудь вот здесь вот. То есть реально бэк занял много часов, плюс сегодня я практически не успела, ну не то чтобы не успела, но мало повышивала, то есть для меня там обычные дни я там могла 10-15 часов вышивать, тут только 4 часа, да, это как бы маловато. Вот, сегодня съездила, поменяла коврик, потому что тот, который я купила, мне моя подписчица Катя сказала, что он очень ужасный, поэтому я купила коврик для йоги подороже, поэтому если вы смотрели мое предыдущее видео, данный коврик не рекомендую, я его сдала. Вот. С завтрашнего дня планирую девчонкам заниматься по скайпу, плюс в нашей компании, короче, решили сделать фитнес онлайн, тоже инструктора пригласить, и сегодня только привезли пакет социалочки, сейчас я вам покажу.
пакет социальной поддержки, уже антисептик не буду вам показывать, но вот такую вот милую масочку и вот такой вот синий мишка. Совсем скоро карантин закончится, и мы снова будем рядом. Сэнла, это ты, не болей, вообще такой милый Сэнла из ю. Вообще, я прям чуть ли не расплакалась. Вот такая вот милая открыточка. Видите, все такое у нас корпоративный синий цвет, да, неудивительно, почему мне нравится синий. Развозили вообще много ребят, но мне, получается, в наш район развозил сам директор, и, девочки, честно, вот я просто не могу вам передать, насколько круто, когда у директора такое отношение, что он не звезду с неба словил, да, а, как бы просто развозит антисептики ребята. И то, что я могу ему в любой день позвонить, там, я не знаю, пожаловаться или порадоваться, это вообще круто. Это настолько другой уровень, я просто в восторге, короче. Прям сейчас расплачусь. Да, я реально такая сентиментальная. Я говорю, что все меня так трогает. Поэтому вот такие вот милые подарочки нам привезли. Это так мило, да. Я тоже уже надеюсь, что карантин скоро закончится. Не то, что карантин, это самоизоляция. Не то, что у нас нету карантина, как я говорила, но действительно хочется вернуться уже в офис, поржать, потусить, как бы. Но не знаю, когда это будет. Не будем унывать, потому что сегодня мы тоже ходили на квартиру, уже вас не брала. Уже там разговаривали со строителями, потому что они нас достали, хотим, чтобы они до конца мая закончили этот черновой ремонт, поэтому поставили вопрос ребром, либо не заканчивают, либо мы их нафиг выгоняем. Не выгоняем, не то чтобы, просто расторгаем наши отношения. Это невозможно, они слишком долго делают, слишком долго, уже просто нет сил. И поэтому, короче... Вот, ходили с ними, разговаривали. Надеюсь, уже до конца мая будет сделан черновой ремонт, и мы перейдем хотя бы чуть-чуть к чистому. То такое чувство, что в этом году у меня не будет рукодельного балкона. Кстати, хотела отнести ее, сфоткаться с собой, но потом подумала, не буду фоткаться, не будет времени. Так что вот такие небольшие продвижения понедельником. Встретимся через секунду. Надеюсь, с другим процессом, скорее всего. Но это не точно. Всем приветик, всем вторника. Вот и подошли к концу мои большие выходные. С одной стороны, можно сказать, что эта рукодельная неделя будет очень скучной, либо ее нужно завтра чем-нибудь разбавить, либо наслаждаться тем, что будет финиш, то есть, два варианта, да, либо я откладываю, либо вышиваю и финиш. Но жаль, что у вас, конечно, нельзя спросить, очень бы хотелось. Сегодня повышивала не так много, буквально, вот то, что желтое, наверное, здесь крестиков 300, мне кажется. Получается, она, конечно, роскошная, цвета клевые, но, знаете, я понимаю, что я вообще не хочу бэк, я даже не знаю, как на него настроиться. Он такой адовый, что вот я здесь говорю, что еще даже, не довышивала бэк, и я уже не хочу даже сюда смотреть. Вы видите, вот просто пятно. Не знаю, как это сделать, не знаю вообще, как на это настроиться. Вчера поговорили со строителями, сегодня успешный успех, я бы сказала, такой прогрессище, что даже, может, вам сейчас ставлю фоточки своей ванны и туалета. Собственно-то, и балкончика. Хотела, кстати, бабу морскую сфоткать на рукодельном балконе, но поняла, что не будет времени, поэтому сфотографировала пока что просто, как обычно, на обычном балконе. Вот. Завтра работа, даже если честно, когда не особо выходишь из дома, рассказать-то нечего. Но я посмотрела 100-500 сериалов за это время, «Убивая Еву», «Почему сейчас смотрю, убивают женщины», «Опасная гонка», и что-то я еще... «Повсюду тлеет пожар», но эти два я вам говорила, а вот сегодня новые. Короче, я переключилась на сериале, меня укусила сериальная, не знаю кто, сериальный маньяк какой-то, наверное, так. В принципе, из-за того, что выходные, просматривалось быстро достаточно. Фильм, не знаешь, какой найти, сериалов насоветовали, в принципе, нормально. Так что вот так вот проходит мой рукодельный вторник, и мы медленно переходим с вами в рукодельную среду. Привет всем четверга, что-то совсем расслабилась и не снимала видосики, а за эти 2 дня готовы вот такие вот 2 замечательные игрушки. Решила все-таки отвлечься от морской бабы, реально уже устала вышивать ее, хочется какого-то разнообразия. За вчерашний вечер я вышила Ленку, посмотрите, какая она роскошная, вообще классная. Видите, у нее так много бисера, такая вся она модница, штаны клеш, курточка, сумочка, просто, мне очень нравится. И сегодня вышила, это пацан соседнего двора, что ли, так, по-моему, он в книжке называется. Тоже такой забавный, эта шапка такая смешная, если честно. Не хватило закончить мне черные нитки, но пришлось вскрыть другой набор. Достала оттуда, поэтому на сегодняшний день у меня готово 10 игрушечек, в очередной раз мы на них посмотрим, я, мне кажется, могу делать это вечно, и, если честно, уже немножко начинаю грустить, потому что вышита большая часть, да, понятно, что еще спинка, но передок практически все вышиты, и мне останется, получается, сколько, 8, всего 18, сейчас у меня уже 10, и такое немножко грустинка на меня скоро нападет. Смотрите, какие они классные все.
Не знаю, что буду вышивать завтра, и буду ли вышивать спинку. Еще буду думать, как-то спинку мне не хочется, но, возможно, уже пора, потому что 2 вышиты, надо все-таки их собрать. Но сейчас они такие классные. Ну, блин, я не знаю, мне очень нравится. Но я уже жду 2-ю книгу, надеюсь, уже границу скоро российскую откроют, и к нам привезут, приедет моя посылочка, и та, которая еще из Америки, помните, уже 100 лет она лежит в Москве. И новая моя посылка с ниточками. Вот так вот. Так что такие продвижения четверга. Завтра пятница. Едем вечером на дачу. Косить траву дядя будет мой. А в субботу маме привозят теплицу. Короче, в пятницу и в субботу я в рабстве. Если получится, возьму вас с собой прогуляться, посмотреть наш рабовладельческий участок. И, наверное, там тоже буду вышивать в пятницу, но вряд ли в субботу точно. Ну и, в принципе, когда приеду, буду вышивать. Но еще не решила, что. Так что да, эта неделя очень отличная. В среду начали, и в пятницу уже конец. Так что встретимся с вами через секунду. Всем привет, всем воскресенье. Вот так вот мы с четверга в воскресенье. Я просто после того, как запостила видос о своих картинах дома, поняла, что рукодельные недели реально никому не интересны относительно таких видосов. Но решила, что все-таки для тех там 300 или 400 человек, которые смотрят, я покажу свои прогрессы. Тем более, что считаю их достаточно классными. Ну что, как вы видели, было очень много морской бабы. Но потом мне ее надоело вышивать, и я перешла снова к ребятишкам, хотя, как вы видите, они уже скоро закончатся. Вот такой вот сладкоежка, и, в принципе, я даже начала вышивать ему спинку. Изначально как-то, не то чтобы не хотела, но мне нравился меньше всех, он такой какой-то, пухлый, в каких-то галошах, какой-то такой уже, знаете, неотесанный болван. Но потом такая что-то настроилась, думаю, не, вышью. Поэтому вот, скоро он будет готов. Не знаю, прям завтра буду ли вышивать его или нет. Вообще вышивка — это что-то непредсказуемое. Также сегодня я собрала леночку, все, она полностью вышита, в принципе, спинка, все готово, бисер. Это, наверное, леночка такая самая, не знаю, хотя, может, и не больше всех у нее бисер, но видите, как бы очень много на ней бисера, получилась она такая классная. И на сегодняшний день, сейчас посмотрю, сколько у меня игрушек, целый веер, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 у меня собранных. 9 собранных, и получается еще 2 вышитых, но не собранных, да, но еще спинку, вообще, смотрите, уже не вмещаются в руки, этот веерочек вообще роскошный. Сейчас, может, поставляю фотки вам до и после бэка того, кого пофоткала, потому что, это очень смешно смотреть на эти преображения, я думаю, вам понравится. Вообще клевый веер, уже у меня. Также продвижениями сегодняшнего дня были, сейчас я вам покажу, что было следующее. Следующее продвижение, это я начала вышивать карту, и, как вы видите, вышито ни много ни мало, но, в принципе, так продуктивненько. Думаю, крестиков 200-300 здесь есть. Это рука. Сейчас я вам покажу на карте самой. Я долго думала, переворачивать ее или нет, но потом все-таки решила перевернуть, потому что поняла, что направление крестиков одинаковое, и так все-таки будет вышивать удобнее, потому что она тоже перевернутая. И если вы посмотрите, это вот здесь вот рука, но у меня закончился черный 310 цвет, поэтому нужно будет завтра срочно, не то чтобы срочно, но он много где используется, даже в ребятишках я уже украла из РТО, и мне нужно взять его, чтобы все-таки, вышивать, потому что здесь, видите, много черного в ее руке. Но пока вот вышито ее чуть-чуть пузико здесь начало получается и рука. То есть, небольшой прогресс, но тоже есть. И сейчас я вам покажу еще синьку. Что, теперь вы можете посмотреть на мою синьку. В принципе, прогресс такой, говорю, ни много ни мало, но потихонечку, помаленечку она вышивается, ковыряется. Вышивала ее на даче в субботу. Вот буквально чуть-чуть вышелся вот этот вот верхний цветок, если вы можете обратить внимание, но, к сожалению, до конца его не успела повышивать. Думала, смогу, но не смогла. Как у меня раньше была игра, но не смогла. Так что да, это был мой прогрессик за субботу. Также у меня прогресс в мирабильке, но буквально чуть-чуть, потому что, как я и говорила, у меня закончился черный цвет, и, видите, я смогла повышивать только вот эту вот часть. Кстати, был такой вопрос, переворачивать или нет. Я все-таки решила перевернуть, потому что направление крестиков не поменялось, оно одинаковое, а вышивать все-таки так карту намного легче. Поэтому ходила я в магазин, но, к сожалению, поблизости у нас открылся торговый центр, но там
не было черного цвета, вы представляете, все раскупили черный цвет, как будто они знали, что мне нужен черный цвет. Поэтому на следующих выходных я планирую съездить уже в центр, купить нитки и тогда продолжать вышивать. Ну что, на этом мои 2 рукодельные недели подошли к концу. К сожалению, они были не супер такими насыщенными, как предыдущие. Даже не то чтобы насыщенными, что-то, знаете, у нас так холодно, не солнечно, просто пасмурно, и мне даже нет вот особо настроения снимать. Но я надеюсь, исправлюсь когда-нибудь. Поэтому спасибо, что досмотрели это видео до конца. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем обнимашечки. Пока!